Добрий день, дорогі брати і сестри! Читаючи що писання, треба обов'язково дати собі таку обітницю: що господи, що я можу зробити з прочитаного, що мені по силах буду робити. Це обов'язкова умова, не тільки заради цікавості або ознайомлення із текстом. Обов'язково і виконав і щось виконувати. Це правило тверде, може е, воно займе наш час, та такий вона дає великий плід, уважне читання святого писання і виконання, що ви будете самі здивовані. Тож не лінуємося, уважно читаємо, читаємо постійно. Та головне виконуємо, щоб священне писання стало часткою нашого життя. Дорогі Браття і сестри, сьогодні радісна і урочиста подія, подія, яка в нашому духовному житті буде приносити історичне значення. Адже в сьогоднішній день ми, знаходячись тут, в місті Коростишеве, зробили прекрасну дію, а саме споруджений купол, центральний купол храму, який сьогодні будується, який сьогодні виростає. І трудами людей, молитвою людей, допомогою добрих людей, благодійників, храм на честь, різдва Пресвятої Діви, Богородиці. Цей храм він стане величою і прекрасною міста Коростишева. І сьогодні прекрасна подія, споруджений центральний купол. Він великий, він покритий золотом. Він у нас буде мати велике значення і духовну радість, адже він буде кликати до молитви. Святий Хрест буде закликати до єднання і до любові. Сьогодні ми радіємо і не можемо навіть до кінця висловити цю радість своїми словами, адже ми пам'ятаємо ті часи, коли храми руйнувалися. Ми пам'ятаємо той час, страшний час гоніння на церкву Христову, коли люди. Не знали, що творили, коли нищились храми, коли вбивались і були страждання творені над духовними особами, над віруючими людьми. Сьогодні інша пора, інша доба відродження, доба реставрації, доба, коли ми сьогодні будуємо храми. Велике значення в християнському побожному житті мають храми для кожної віруючої людини, адже в храмі Божому лине молитва за весь всесвіт. в храмі Божому, лине молитва за кожного із нас. В храмі Божому ми знаходимо любов, адже там є присутність Божа і благодать Господня. Без благодаті Божої ми не можемо існувати. Без віри людина загине. Християнин. Своєю вірою він злітає, злітає до Бога, піднімається до вічного життя. Адже кожен із нас покликаний творити добрі справи. Церква Христова навчає творити добрі справи. В храмі Божому звучать слова про єднання, про добро, про любов. В храмі Божому лине молитва за нашу державу, за народ Божий, за воїнство і власність. Ми сьогодні, дорогі, браття і сестри. Роблячи добрі справи, закликаємо всіх, кожного до віри, до любові і до єднання. Адже ми бачимо, який непростий світ, що твориться сьогодні у світі, як виховуються наші діти, які сьогодні є вже ідеали в нашому житті. Цей світ земний світ. І церква на землі, вона воїнствуюча, а торжествующа і лікующа церква там, на небі, де Господь сам присутній. Сьогодні Господь і тут присутній на землі. Він народжується і народжує нас для добрих справ. Він посеред нас. І ми сьогодні, ті, хто покликаний до служіння, ті, хто покликаний до земного життя, маємо пам'ятати про нашу віру, про ту віру, яку зберегли для нас наші діди і наші прадіди. І цей храм, який ми сьогодні будуємо, він стане свідченням нашої любові, нашої єдності. І нашого терпіння, нашого смирення і нашого єднання із Богом. Тож нехай милосердний Господь цей день залишить на довгі роки в нашій пам'яті всі, хто присутній, сьогодні багато людей прийшло помилуватися цією подією і стали свідками, навіть маленькі діточки, які прийшли і бачать, що відбувається, вони Наше майбутнє вони будуть молитись в цьому храмі. Цей храм не для Бога будується. Цей храм будується не для святих угодників, які вже на небі, а він для нас, для грішних людей, які сьогодні перебувають на землі, для знедолених, для тих, хто трудиться, для тих, хто сьогодні плаче, і в кого є певні скорботи, і в кого є певна радість. Нехай же Господь благословить початок. Доброї справи нехай цей купол і хрест небесний сяє багато років до другого пришестя Спасителя Господа нашого Ісуса Христа і Боже благосвіння, дорогі браття і сестри. Нехай перебуває із всіма вами! Я буду молитися за маму і за тата і буду приходити в цей храм. Низько хочу вклонитися нашому батюшки Іакову за його великі труди, які він тільки вложив, що він тільки не зробив, все з його, по його молитвах за те, щоб побудувати храм. І ось за півтора року ми сьогодні дождали, що вже піднімається купол. Господи, поможи нам його тільки поставити, щоб все благополучно. Скільки грошей, скільки людей ходили, скільки ми базарів обійшли, де ми не були, по всьому кростиші уходили. Але з милістю Божою Господь нам все допомагав і наставляв нас. Хочу сказати і нашому владиці, хай йому Господь здоров'я дає, що він нас теж не оставляє. по їхніми молитвами, і всі моляться. Господь все нам допомагає і наставляє нас. От Марка Святого Евангелия чтение, зачало четвертое. Во время Оно человек некий бе в сонмище и удействие, в дусе нечисте и зва, глаголя оставить, что нам и тебе, Иисусе Назарянине, пришелось и си погубить нас, вемте, кто и нас, вем тебя, кто еси, святый Божий. И запрети ему Иисус глаголя, умолчи, и изиди из него. И стряси его дух нечистый, его за великим, и изиди из него. И уже сошуся все, як уже стязатися им к себе глаголющим, что есть сие, и что учение новое сие, яко по области и духовом нечистым велит, и послушают его. изиди же слухи его абиев во всю страну галилейскую. Сегодняшнее Евангелие еще раз тверже, Що існують сили, котрі не хочуть, щоб людина спаслася, котрі від Бога її відривають. Ми їх іменуємо або бісами, або сатаною. І дійсно ці злі сили існують, вони діють на людину. Але коли людина починає до Бога прямувати, коли вона отримує віру і цією вірою змінює своє життя, оці сили особливо нападають на людину. Вони або через атеїзм, всякі сумніви немає, хто його бачив, або через осудження, оці всі віруючі, десь такі собі нехороші, Знайдеться завжди повід, а сатана завжди знайде до людини підхід. І ось наша з вами справа не дати цим злим помислам в нашій голові загніздитися. Один з святий казав, що ми не можемо відігнати ворон, котрі над нами літають та кричать, а зате ми можемо заборонити їм, звити гніздо на нашій голові, це в наших силах. Отак і ця зла сила, якщо ми будемо з нею боротися, не дамо їй в душі місця, коли ми будемо противитись усіма церковними методами. Методами добра, то тоді зло відступає, і бачите, Господь стілює людину. В якійсь мірі зло присутнє у кожному з нас. Тому наша задача з усіх сил, не покладаючи рук, з ним вести боротьбу. І знаєте же, що сила Божа вже перемогла Сатану. А якщо ми будемо боговірні, і ми з ним цією перемогою насолодимося. Житомиряне старшего поколения хорошо помнят прекрасный деревянный храм, который располагался по улице Большой Бердической около школы номер 33. Однако не все знают, что храм этот назывался Богоявленским, то есть престольный праздник его был на крещение Господне, и что это была не просто приходская церковь, а на этом месте ранее находился Богоявленский мужской монастырь, в котором кроме Богоявленского храма был еще храм в честь Воскресения Христова. И более того, в этом монастыре располагалось одно очень интересное духовное учебное заведение – училище пасторства. По сути, это уникальное учебное заведение, которое было в качестве опыта основано именно в городе Житомире, управлявшим в то время Волынской епархией архиепископ Волынским и Житомирским Антонием Храповицким в 1908 году. Что же это было за учебное заведение? Основано оно было не взамен духовной семинарии, а в дополнение к ней. А как известно, в Житомире находилась крупнейшая по численности учащихся во всей Российской империи духовная семинария. Так вот, в духовных семинариях учились в основном представители духовного сословия, то есть дети священников, попросту говоря. И не хватало уча учащихся, выпускников духовных семинарий для замещения всех приходов, которых было огромное количество в Российской империи. И как было записано в уставе училища, так как для замещения священнических мест, особенно в приходах бедных, не хватает воспитанников семинарии, почему Святейший Синод еще с 1882 года отменил требования богословского образования от кандидатов священства. И в настоящее время, то есть это написано в 1914 году, Около половины всех священников не имели семинарского образования. Поэтому было основано училище пасторства для тех, кто хотел стать священником, имел такое благое желание, но не происходил из духовного сословия. Это были и дети крестьян, и дети мещан, и, и даже представители дворянского сословия. И вот, имея столь специальную цель, училище пасторства было основано немножко по другому принципу, чем семинария. Быт этого училища приближался к монастырскому. Сами воспитанники ходили не в особой кос... э, форме, то есть не в кителе и брюках, а ходили в подрясниках. И форма это черный подрясник и пояс вишневого цвета, полуряска как верхняя одежда, и что интересно, высокие сапоги, а отнюдь не штиблеты. И также принимались в это духовное училище не подростки, по сути дела, которые поступали в семинаре. В семинаре наши учились дольше, чем сейчас, и туда поступали фактически еще 14-15 лет. А в духовное училище, пасторское училище, принимались не дети и подростки, а взрослые. И по преимуществу либо женатые уже, либо определившиеся, выбравшие для себя стезю монашеской жизни. По сословиям учащиеся различались следующим образом. Например, на третьем курсе духовного звания один, дворян двое, мещан один. Крестьянского сословия 12 человек. То есть большинство учащихся — это были дети крестьян. На втором курсе крестьянского сословия 13 человек и один мещанин. На первом — духовного звания три, чиновнических детей один, мещан пять и крестьянского сословия 16. Обучались также не только представители Волынской губернии, не только житомиряне, но и из других губерний, даже великороссийских, приезжали и в Житомир, чтобы получить образование. Так, например, по губерниям разделялись учащиеся. На третьем курсе Волынской губернии 6, Вологодской 1, из Гродненской губернии были из Киевской представители, из Минской, Новгородской, Подольской, Седлецкой, Херсонской, Бессарабской, в современной Молдавии, Казанской. Рязанской, Тульской, Тамбовской, Черниговской. То есть фактически из всей России приезжали для того, чтобы получить образование дети крестьян, чиновников, мещан тех, кто желали воспринять священническое служение. Интересно, что учащиеся ежедневно должны были посещать молитвы утренние и вечерние, посещали богослужения. Во время богослужения они должны были исполнять панамарские обязанности, обязанности чтецов, певцов. Какие предметы изучали в училище пасторства? Священное писание, святые отцы или патрология, нома канон и церковное право, богослужение, церковное пение, церковная живопись, архитектура и церковная география, церковная история, учение о духовной жизни, то есть аскетика, которая преподавалась, кстати, по книге святителя Феофана Затворника «Путь к спасению», богословие общее, богословие полемическое. Кроме того, что учащиеся посещали уроки, для них были организованы специальные паломнические поездки по знаменитым монастырям, обителям Руси. Так, например, в 1912 году Учащиеся для поклонения местным святыням посетили следующие города: Киев, Чернигов, Белгород, Оптину-Пустынь, Москву, Ростов, Великий Ярославской губернии, Ярославль, Санкт-Петербург, Новгород и знаменитый Валамский монастырь. В училище Пасторства Житомирском трудились замечательные преподаватели. Начальником училища был епископ Острожский Гавриил Воеводин. А помощником начальника, то есть фактически тем, кто занимался ежедневно всеми делами училища, одно время был архимандрит Прокопий Титов, это будущий архиепископ одесский, херсонский, священномученик, причисленный к лику святых. А его преемником был архимандрит Парфений Брянских, который также впоследствии был епископом Балтским, викарием Одесской епархии, и также в лике священномучеников причислен к лику святых. В училище пасторства в 1915 году был проведен интересный опыт в подражании Киевской духовной академии в день преподобного Савы Освященного, который был праздничным днем для уч учащихся данного учебного заведения. В этот день они не посещали занятия, вот, но обязательно посещали богослужение. И вот в день памяти преподобного Савы Освященного, стоящего у истоков, ныне действующего в церкви Иерусалимского богослужебного устава, было совершено в училищном храме уставное всеночное бдение. Мы привыкли, что сейчас богослужение продолжается 2-3 часа. А вот уставное всеночное бдение в день памяти преподавателя Савы в Житомирском училище пасторства продолжалось около 7 часов. На богослужение это собралось около 200 человек. И участвовал в нем помощник училища пасторства архимандрит Парфений, будущий священномученик. Произвело это уставное всеночное бдение на тех, кто принял участие в нем, конечно же, неизгладимое впечатление. В 1913 году училище пасторства посетил обер-прокурор Святейшего Синода, а это чиновник Российской империи самого высокого уровня, Владимир Карлович Саблер. И он был в восторге от этого учебного духовного заведения. Обращаясь к воспитанникам училища, он подчеркнул, что сюда идут те, кто именно по призванию хотят стать священниками. Не потому, что они родились в семье священника, а именно в их душе возникло такое желание и призвание. И вот он подчеркивал, что современный тип некоторых пастырей, уподобляющийся безучастным светским деятелям, на Ниве Христовой расхолаживает христианские чувства пасты и увлекает ее в дебри всевозможных сект. Сколько было людей, уклонившихся от пасторского подвига из-за увлечения блестящими мундирами и светлыми пуговицами. Но мундира обветшали, пуговицы поблекли, тела их сгнили в могилах и погибла память их шумом. Никому они не нужны и все они забыты. Но взгляните на добрых пастырей, отца Иоанна Кронштадтского, отца Иоанна Намовича и других. Одна лишь благодарная память о них чарует души нашей и влечет сердца к их могилам. Уезжая из училища пасторства, Владимир Карлович Саблер в книге «Почетных посетителей» оставил запись. 14 октября 1913 года с особой радостью посетил Житомирское училище пасторства. Велика будет польза от учреждения подобных училищ в других епархиях. Добрые начала церковного учительства и воспитания на христианских началах благочестия, положенные в основании этого учреждения, последовательно проводятся в повседневную жизнь училища и дают благие плоды, как о том свидетельствует архипастри, предоставившие приходы окончившим в училище кандидатам священства. От всего сердца желаю процветания Житомирского училища пасторства обер-прокурор Святейшего Синода Владимир Саблер. К сожалению, вскоре произошла трагедия, революция, и училище пасторства официально было закрыто в 1923 году по требованию властей, однако неофициально оно продолжало действовать, готовить священников. И закончило оно свое существование в конце 1920-х годов. Осколок этого училища, Богоявленский храм, существовал до 1975 года. Закрыт он был в 1973, а в одну из августовских ночей 1975 года за одну ночь был снесен военными. И многие житомиряне помнят это, как вечером они шли, храм стоял, а утром проснулись и храма уже нет. Однако память об этом жива, и проезжая мимо этого места, где сейчас, к сожалению, строится храм, однако он не имеет отношения к Украинской Православной Церкви, мы можем вспомнить о том, что здесь трудились и священномученик Прокопий, и священномученик Парфений, и молитвенно почтить Господа в честь крещения, коего этот храм был воздвигнут, и в честь воскресения Господня также был храм на этом месте. thank you